Всем привет! Сейчас чуть позже покажусь. Значит, я утром просыпаюсь и смотрю. О, машины ездят. Аж испугалась. Просыпаюсь утром, смотрю, а у нас плюс 3 градуса. В общем, что хотела сказать, я же забыла. Ночью был минус. Холодно, невероятно. Ну, как холодно, наверное, те, кто живут на севере, для них это нормально, а для нас после такого тепла и вдруг резко такое, это, конечно, очень холодно. Такая вот вьюга метет, видите, песок весь заметает, вот. И что вам хотелось показать? Вон мужчина едет на велосипеде. Ой, я даже говорить не могу. Как он едет, я не знаю, честно. Видите, вот. Ужас, ветер такой, песок прям метет. Короче, не знаю, бедный едет на велосипеде. Я слышу, что он матерится. Я тоже, видите, как вот закуталась вся. Вот еще идет какой-то мужчина гуляет. И причем в такой даже холод люди потихоньку гуляют. Ой, всем мои подписчики, привет. Еще раз вам говорю. Немножко любуемся морем. И я побежу. Так вот поворачиваюсь. И все. Видите? Видите, я даже говорить не могу. Ой, это вообще... Это, конечно, красиво, очень красиво. Посмотрите как. Вроде море такое спокойное. Но тем не менее дует вообще прилично. Ой. Так что холода приходят потихонечку и в Анапу, и доходят они до нас. Ну, надеюсь, что... Нет, вообще, если честно сказать, я хотела, конечно, снег. Я надеюсь, что он будет. Ой. Это вообще, это невозможно. Ну, тем не менее, люди гуляют. Вон прямо еще там. Я вижу, кто-то к воде подошел. Сейчас то стояло, двое подошли. Прям как будто в пустыне какой-то. Корабль на горизонте. Вот я думаю, то ли это охранный какой-то, вот чуть дальше вы, наверное, не увидите. То ли это, может быть, какой-то рыболовецкий. В принципе, сейчас у нас вот погода изменилась, море остыло, и должна уже пойти у нас хамса жирненькая, прям такая вкусненькая. Пойду в сторону Анапы. Я уже все, сегодня я уже никакая. Я уже для прогулки вся замерзшая. Вот сейчас слабо дует, а то как ветер прям поднимется и вот начинается, видите? Вот. Понеслась. Это будет коротенькое видео. Ой. Все, дорогие мои подписчики, я всем вам хочу пожелать здоровья, чтобы все ваши мечты сбывались. Подписывайтесь на мой канал. Там я выкладываю про жизнь, про отдых в Анапе, а также про недвижимость. Я побежала греться. Все, всем пока.